Мы сегодня здесь собрались на празднование открытия запуска первого номера журнала «Эспайр Украина». В течение всего прошлого года принимали, по сути, решение запустить издание или не запустить, и вот в прошлом году... Решение было принято. И вот сегодня, по сути, вышел первый номер журнала Эсквайр. Мы очень хотим отпраздновать его не только сами, но и со всеми, со всеми нашими друзьями и партнерами. Украинский «Эсквайр» издается в Украине. И здесь свои авторы, свое видение, свои проблемы. Вот, вот, собственно, этим он и будет отличаться. Я думаю, что это будет уникальная версия. Я думаю, что она будет и, естественно, будет отличаться от всех остальных и тоном, и информацией, которую мы будем преподносить. Но в то же время мы будем очень четко следовать брендбуку. Выбрали концепцию э, журнала, которая, наверное, ближе к американскому из 70-х, то есть, э, скажем, им, более... Более умный, да, может быть, журнал, может быть, ну, там больше каких-то размышленческих текстов. Мы, разумеется, хотим быть космополитичным журналом, да, то есть есть проблемы, которые актуальны везде, которые актуальны и в Америке, и в Китае, и в России, и в Украине, да. И э, мы будем освещать их все. Но при этом, разумеется, есть какие-то внутренние э, темы, есть внутренние политические истории, внутренние социальные истории. И мы, разумеется, будем их писать, потому что это вот действительно так положено, так заложено лучшими традициями из классического искусства. Украинский эсквайр – это человек, которому интересно то, что происходит вокруг, который не хочет мыслить шаблонно. Думаю, что прежде всего это высокоинтеллектуальный мужчина. Это то, чего за последнее время, наверное, нам всем не хватает в нашей бизнес-среде, в нашем окружении в целом. То есть это мужчина, прежде всего, который не разучился читать. Мужчина стильный, мужчина, интересующийся новостями и мужчина думающий. Наверное, вот это мое видение человек, мне не важно, мужчина или женщина, образованный. Человек, который получает удовольствие от жизни, но в то же время не занимается саморекламой и не афиширует все это, а живет просто в свое удовольствие и пытается донести удовольствие до других. Уверенный, сильный, целеустремленный, постоянно движущийся вперед. Рядом мужчина. Мужчина, который симпатичный, вот этого и конечно же очень умный умный и с юмором Остро умный ну вы знаете мне кажется огромное количество людей задаются над этим вопросом но мне кажется на самом-то деле настоящий украинский эсквайр еще на текущий момент не определен мне кажется и нам с вами будет лучше осознавать что это загадка не то чтобы это человек будущего но это Некая тень, которая скоро выйдет и покажет себя в том облике, в котором, в принципе, украинское общество еще не видело. Я, прежде всего, как представитель журнала «Харперс Базар», надеюсь, что э, мужчина-эсквайр – это элегантный мужчина. Причем элегантный не только в одежде, но и в мыслях, и в поступках. Кто он, украинский эсквайр? Подивись туда, туда. Потом резко повернись на меня, и ты побачишь. Я, откровенно говоря, жду э, интересных журналистских историй. Вот если бы в каждом номере было минимум два-три таких интересных сюжета, ради которых ты бы возвращался к этому номеру и перелистывал спустя несколько месяцев, вот тогда я считаю, что цель выхода из Esquire на украинский рынок будет достигнута. Я бы хотела видеть больше материала о культуре, я бы хотела видеть э, и читать материалы наших украинских писателей и авторов, э, я бы хотела видеть больше материала Ну і безусловно, конечно, як женщина, мені цікаві якісь елементи моди, мені інтересні якісь нові гаджети. Моя мрія була така пінчук і правила життя пінчука мають колись з'явитись в сфері не тільки українському. Мені здається, якби Тарасов зробив цей матеріал, і його купили і американці, і британці. В этом журналі влаждеві самые зискані новинки кулінарного мистецтва, не тільки світового, але й українського. Уваги до України, переосмислення якоїсь тої ситуації, яка є. Звернення до середнього класу. Таке, знаєте, не просто якісь звернення, да, робота з такою аудиторією. Ну і звісно, я очікую цікавих пропозицій до себе. Мені би хотілось би врачи о наших людей. мы мало знаем своих, мы в основном пытаемся почему-то искать э, сейчас очень много и Почему-то русских именно звезд. А, ну, не нужно своего стесняться. В принципе, любая сфера интересна, но а, интересно больше мнений, разнообразных мнений о тех каких-то вещах, которые нас окружают. Потому что мы зачастую замыкаемся <свяк> в, в одну, двух, трех высказываниях, которые навязывают а, те средства массовой информации, которые окружают а, украинского <свяк> Мне всегда нравится рубрика, когда женщины рассказывают анекдот.